Вітаю вас, друзі, з просторів Харківщини. Харківщині ви, того, третє. У мене Ви все-таки такі контенти більше вживу не знімайте. Ну як то Підтримую. Подобається, коли ми так от... Ну так. Да. з вашим тут. обережно. обрежне, обрежно, брежно! Тобто нас на відстані 20 км від ЛБЗ, так? Да? Тут не підвал, але тут стіни більш-менш, хлопці. едем на огневую позицию 2.36 Гиацинт Б. Второй артиллерийской батареи второго артиллерийского дивизиона. Разумею. Хлопцы будут и за встречать оккупанта? Да. Сейчас все покажем, все расскажем. Сами, честно, только заехали на направление первый раз. С вами лично поеду как раз. Прокондарирую, как, скажем так, подготовили огневую позицию против FPV, против ланцетов. Направо, -направо, -направо. До этого где стояли? На Покровске. Обороне Покровске. Давно вышли. А сколько? Ты, наверное, месяц назад. Сюда перемесили. После Покровска это так, детский сад. То есть, после динамики Покровска, после того количества SPV, после того количества скажем так, особого склада, который мы ежедневно болили да. Это так, детская прогулка. То есть с вашим уровнем бригады, с нашим уровнем подготовки особого склада, да, на всех огневых засобах, как бы, скажем так, легко. Лице, кроме лице Всегда есть у каждого. У меня есть, у вас есть, у моего солдата, у моего сержанта есть всегда такое ощущение, как страх. Но, но э, и боятся все. Но только суть в том, что э, как ты поборешь страх, зависит результат. То есть нет людей, которые не боятся. И вот солдат должен знать, что офицер его умеет побороть страх и умеет прийти туда куда он должен прийти. А если офицер умеет побороть страх, значит он должен уметь побороть страх. Давай, давай, давай. давай куда-то зайдем, удивим из Поглянем. Друже, можешь пока не чувствовать, бо адреналин. Давай ты десь сил. Посмотри, сын. У Виталий, каска, каска снимаешь? На, на, на. На. Надевай. Целая? Надо смотреть. Тупа. пол машины высыпалось перед глазами. Что это, блядь, мимико выдел? Что, открывается потом? Не знаю, дружи, не знаю. Ну что, кровь? У меня кровь. Давай, давай, зайдем здесь. Здесь справа, здесь вправо. Тут не підвал, але тут стіни більш-менш, хлопці. Не знаю, не знаю, треба потихло. Давайте сюди зайдемо, глянемо. Ти цілий? Хто Хлопці, заходьте, заходьте, не маячте. Ламки. Єсі, є сковачки. Є сісковочки. Давай, дорога, буде буду Ні, Ніби цілий. Цілий. Брати, окуляри знімаю, подивимось, де, де лице? Ніс. Ніс. Голова дивись, голова. Офіцер поранений, прош офіцер. Але в нього уламки легкі ніби 300. Вже тут? Так. Да. Все, погнали. Моя, моя как? Вот, вот. Моя катка. Так забирай, весна. там давай. тоже. Давай заберём сам. забирай, Забрал. Я, я с тобой. Так, Та я. С я, тобой. Я, я, я. Я могу тоже залишитись. Да подождем, то, то давай пішли на часа, залишимось там. Все. У... Это плюс. Надеюсь, у Рюкзак. На мне, на мне. Там, на да? Я Давай, давай, давай. Су**, родился в рубашке. Который раз. Пацанов эвакуировали. Я легкий 300 остался. А я вот тут сидел. Остался я тут, чтобы машину эвакуировать. Я дам машину. В дверь попал. В пятнамы. Там как раз воронка. Давай должен нас. <паспортик> Я могу до ближайшего поселка вас донести. Короче, пацаны, мало э, и перекрыло. Я сейчас везу трехсотых э, ближайший поселок. Дякую тебе, братику. Спасибо. Ух, я... Наказание мило трошки. Та-та, зараз варто подивитись. Варто подивитись. А там люк был в машине или нет? Не, был, не. Был, был. Спереду? Был, зверху люк. А, был. был, да. поэтому я вспомнил, что его... Открыло? Открыло, открыло. Я думав, що кришу, но благо, що під машину. Під машину, да, да, під машину, точно. Бо я зараз вже, знаєш. може, ну, може, ми Прилоці ланце. Я подумав спочатку, що машина а, міна, бо я не чув нічого і не бачив, тому це ж ш... швидко прилетіло. Дуже швидко, ну. Бля. Да. Я вийшов і думав, що ще десь був прильот, тому що над этим було... Над колхозом во дворі облако стояло, і то від нас б, облако? Та то від нас. Да. То скоріш за все від нас. Я да, Я не свистав, хуя не, ]у, ]у, я не почув. В лицо, і все, і не, не. Не, Свист був, Ти я чув, був, чув да? да, Я вже потом аж це го тільки почув що. Не почув. Свисту. Резко... А може то вже так мені кажеться. Я такий ну, зосереджений був на розмові з мажором і. Не навіть не звернув увагу, чи був свис, чи ні. Слухай, ну тут виглядає як показательний взагалі, так? Да? Тут серйозніше трохи. А ну якби вона до нас приклеїлася, то... Ні, та... знімаю, бо медики поріжуть. Пар сказав, що крило. Я бачив батарку, да? да, бачив батарку таку рожевого кольору. Тому, скоріше за все, це ну, не бензинова хуйня була, а якась така. Та якби бензинова бендатна була. А да, вона да, ж не са да. чуть більше то ямка така не погана, віддай я бачив ямки менші, а це така ямочка нехіла. 20 кілометрів. 20 кілометрів? Тобто нас бала на відстані 20 км від ЛБЗ, да? сиди зараз цей. Далі, вони це вже си? тебе. А що там, ну, а? пишуть? Рано не все. Таблирка ж була. Якби не, мене не було, то. А? Привіт. Вони, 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 так, так, так. Я тут.

а вы без брони не бой, да? Та да не, мы в дите это Смотри, видишь? А это, блин, это вообще прям туда? какая да. удача. А мне это сколько Братик, ну я Хорошо. тебя витаю, ну типа вообще. А вот тут, блядь, дверь. Не, мы удивлялись его, да, да. Была возможность, да, да, раздивилась. Кем да. зумовлена необходимость а, а, артиллеристов долучать до аэророзвитки, до скидов? Ну как вам сказать? В первую очередь у нас есть должности, да, мавикистов и либо крыл, да, то есть мультиротор, либо крыло. Мы должны обучать людей ставить их на эти должности, то есть мы должны работать стационарно, мы должны сами разведывать, сами урожать, то есть не надеяться на кого-то. Это раскиды, это вели недавно, потому что есть, скажем так, свободные должности. Понимаем, что это эффективно, это по душе нам поговорили с пацанами, пацаны, хотите убивать, пацаны хотят, все, сложили руку вперед. За две недели они мне уложили пять дронов, это были, конечно, три визги серьезные, но ругались, то там одно, то второе, то третье, ну там... что, мина? Пошли, Что это? Да, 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 да.

У меня предложение, вы все-таки такие контенты больше вживую не снимайте. Ну как-то... Петрымаю. Петрымаю. Вопрос. Ой, они этот реквизит запустили в нашу сторону. Вообще именно. Вообще именно. Я Да, да. Да, да. Реквизиты рифтребать увольнять после такого кино. Да, они на месте, я пойду сейчас в них. том-то, когда видео выложим, кстати. Мазилы! Бал. Я, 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 дразнить не люблю, короче, так долю. Спасибо. Я долю дражнить да, ну, не люблю. С <laughs> днем народження. С <Все. laughs> днем народжения тебе. Все, все, давайте. Так, так, бережу, <sighs> Мне нравится, вот вот когда мы так вот Ну да, тихо. Тихо. Двери закрыты! Брежнев, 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 Брежнев. Двери открылись. Пришло? Не знаю. Не хочет дивитись поки. Может, треба мне не съездить до дома. Короче, занимаемся трошки дефектовочкой транспортного средства, три укола вену, пару капель как новенький. Ну, короче, FPV крыло молния пиская, Зря там что-то в районе ТМ, может больше. Ну, у нас походу был дуплет там, потому что, в общем, суть какая, где-то тут в районе. Он даже диск расколол. Оторвала часть диска. Мы, допустим, на не ехали. Вот такая вот хуйня, короче, с ним произошло. Разорвало колесо. И получается, осколки пошли вот в салон по пацанам. В кунг. Снизу пробила коробку. Пробило, часть выхлопной трубы оторвала. Пробила раздатку. То есть машина ехать перестала. И кумулятивная струя вышла через задний бампер. Ну, короче, дверям да, окнам да, лобовому да. Ну, тут осколков немного в салоне, на самом деле. В салон уже трошки подсобрали. Как-то так. Еще переднее колесо пробило. Подкрылки повырывало. Фары передние повырывало. Колесо это клеить, пацаны поехали. Кунг разорвало, естественно. Будем снимать, варить. Бензобак пробило. Ну, короче потихоньку помаленьку с божьей помощью с вашей силой или наоборот сделаем